Что делает страну не похожей на остальные? Что делает ее особенной? Казахстан – это простор. Со всех сторон нас окружают бескрайние степи, живописные леса и горы. Наша страна такая большая и разная, от нижнего течения Волги на западе до Алтая на востоке, от самых глубоких впадин до самых высоких гор. Здесь можно почувствовать все. Настоящий арктический холод и жар пустыни. Именно здесь открываются новые чудеса света, каких больше нигде не встретишь. То, чего не бывает в природе, можно найти в Казахстане. Миллионы лет назад по этой земле ходили древние животные. Сегодня мы можем прикоснуться к истории своими руками, и только здесь можно услышать голос вечности в пении древних барханов. Именно здесь в древности приручили лошадь. С тех пор конь – это верный друг номадов. На нашей земле живут птицы и звери, занесенные в Красную книгу. Во всем мире их осталось очень мало. Не всех животных удалось сохранить. Чтобы дать им новую жизнь в Казахстане, начали работу по их спасению. Только в Казахстане растут уникальные тюльпаны Грейга. Мы ценим и бережем все живое. Наш долг сохранить эту прирожденную красоту для детей и общего будущего. Это наша земля, наша природа, наш Казахстан. Жағалаймын мұз болса, көкбестіні тағалаймын. Үш топтан таңдап алған қамажайым өзіңді, 90 қызға бағалаймын. Ах-ау, халилайым, лилилайым, қамажай, қалдың кейін сәулетайым, сәулетайым. Мойнына үкі тұмар тағып жүрсе, ішінен бір жырғаны таңдап мініп аулына, қамажайдың барып жүрсе. Ах-ау,